Всем привет! Краткий обзор на канцелярскую пишущую машинку Olympia SG1. Представленная машинка выпущена в 1958 году в Западной Германии ФРГ. И очень интересно будет ее сравнить со своим братом-конкурентом из Восточной Германии Optima M12. Модель SG1 выходила с 1954 по где-то середину, конец 60-х годов, и ее сменила модель SG3. Буквы SG в обозначении модели означают Schreibmaschine Grosse, то есть большая пишущая машина. Рассмотрим кратко функции машины, ее устройство. Эти две машины внешне очень похожи. Напишите в комментариях, какая из этих машин вам больше нравится внешне. Ну, а я попытаюсь кратко представить ее технические особенности. Ну и забегая вперед, надо сказать, что все-таки M12, она во всем лучше SG1. Это самая лучшая печатная машинка вообще. Но и SG1 выполнена тоже на очень достойном уровне. Ее предшественником этих двух моделей является машина Olympia, канцелярская машина Olympia. Вот у меня в коллекции имеется машина AEG, будущая Olympia 6 модели 1929 года. С 30 года выходит машина Olympia 7 и с 34 по 50-й машина Olympia 8, которая и была непосредственным предшественником этих двух канцелярских машинок. Итак, корпус машины выполнен из штампованной жести. В Optima он литой, алюминиевый. В ходе работы выполнена реставрация машины. Машина была перекрашена в сочетание голубого и бежевого цветов. М12 выходила вот в таком цвете, темно-бежевом. Ранние были в сером, поздние в темно-бежевом. А Olympia имела вот такой вот цвет. Такой темный, грязный, серо-зеленый цвет. Предельно угрюмый, скучный оттенок. Причем все SG1 имеют такой цвет. По крайней мере, все SG1 50-х годов. Потом уже конец 50-х, начало 60-х. Все-таки более стали жизнерадостные оттенки. Портативные Olympia они тоже имели такой серый или серо-зеленый цвет. Итак, установка бумаги. Вот такой, кстати, шрифт у машины. В качестве донора была использована листвица. Еще надо сказать, что листвица является копией машины Olympia SG3. И SG3, судя по всему, она вообще не изменилась технически. Ну, почти не изменилась. Там детали, даже советской копии, взаимозаменяемы. Вот такой шрифт на листвице. И я его поставил вот на эту машину. Сегмент с литерами, некоторые другие запчасти я пересадил на Олимпию. Машина была в довольно-таки плохом состоянии. Была куча ржавчины, грязи. И я вот дней 10 ее делал, восстанавливал. Вот такая вот конфетка получилась. Итак, установка бумаги. Для заправки бумаги здесь имеется рычаг для затяга бумаги, который прокручивает вал на определенное количество позиций. Вот этим колесиком регулируется число шагов вала. Прикладываем листы бумаги на щиток каретки. И либо прокручиваем ручки вала, либо прокручиваем вот этот рычаг к себе. Вот таким образом. Можем выровнять бумагу с помощью рычага освобождения бумаги, как обычно. Перемещаем каретку в начало строки и можем печатать. Ход клавиш у машины довольно-таки приятный.
Но у М12 он определенно лучше. Просто вот совершенная машинка М12. Ну и здесь тоже весьма-таки приятный. Может, даже кому-то покажется, что на Олимпе ход приятнее. Это уже дело вкуса. Возврат каретки здесь бесшумный. А вот на Optima M12 все-таки он имеет треск. Здесь 46 символьных клавиш. Раскладка строго по ГОСТу советскому 1953 года для 46-клавишных пишущих машин. Расположение символьных клавиш здесь точно такое же, так на листвице, и точно такое же оно без изменений и на М12. Две клавиши верхнего регистра для печати верхнего регистра, клавиша замка верхнего регистра, клавиша пропуска полей, клавиша обратного хода, клавиша печати в разрядку, так вот она сейчас не работает, но она работает, она будет посмотреть. Вот клавиша обратного хода, табуляторный ряд клавиш. Также здесь имеется таких две крутилки. Левая — это селектор цвета, здесь он 4-позиционный. Обычный режим — это синий индикатор. Красный — это второй цвет. Желтый — середина ленты. И белый — это холостой ход. И снова мы это видим. Синий — это обычный режим. Слева находится регулятор силы удара. Вот цифры: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 позиций. Даже 8. И 1 — это самый легкий ход. На этом с клавиатурой все. На каретке находится интервальный рычаг. Пользоваться им так надо очень осторожно. Кажется, что он вот-вот сломается. Такой он маленький, хлипкий, тонкий. А на М12 совсем другое дело. Вот такая вот толстая, тяжелая железяка. Но он все-таки чудом не сломался. Вот, и при отправке я его сниму, чтобы он не повредился. Вот селектор интервалов 5-позиционный здесь, как обычно. Вот максимальный интервал. Рычаг для свободного вращения вала. Он был сломан, я поставил донорский с листвицы. При его использовании вал свободно вращается. Также можно вот эту ручку выдвинуть вот сюда. Вот левую ручку вала, и вал тоже будет свободно вращаться. Причем зубчатое колесо остается на месте. Вот он, зубчатое колесо и трещотка. Далее справа находится рычаг освобождения бумаги, чтобы можно было быстро вытащить бумагу. Рычаг быстрого затяга бумаги. Рычаг свободного хода каретки здесь двойной. Вот на Optima он тоже двойной здесь. Ну, пользоваться им и там удобно. Вот рычаг для гашения стопсов табулятора. Вот. И здесь он все-таки выполнен из металла, и в этом все-таки преимущество Олимпии, потому что здесь вот эти штуки, они пластиковые, и частенько бывают сломаны. Они пластиковые на всех Оптимах, вплоть до Роботрона 24. Вот в чем была сложность их хотя бы из алюминия отлить и сделать, например, красивые хромированные. Вот, и щиток корпуса снимается следующим образом. Под щитком видим печатающие литеры. Шрифт с обозначением MD3 SAM. SAM означает счетно-аналитические машины. Это шрифт, видимо, произведен на Рязанском заводе счетно-аналитических машин, на котором, кстати, выпускались Любавы.
А сама лиственница производилась, кажется, в Луганске, тогда называвшемся Ворошиловград. Вот он, темный сегмент с лиственницы. Ой, здесь в Олимпе еще была такая красивая хромированная накладка, но, увы, ею пришлось пожертвовать, потому что вот ее и лепить некуда, и если ее сюда поставить, она вот таким образом сюда ставилась, то рычаги не будут доходить, потому что конструкция сегмента здесь немного другая. Вот эта штука более толстая. Вот такая здесь есть прижимная планка. Вот эти пластиковые штуки в процессе транспортировки сломались. Я их клеил. Вот 3 вот этих ролика я поставил с лиственницы тоже. И здесь было оригинальных 2. Вот они. Уже довольно-таки ржавые и не вращаются. Здесь они еще резиновые, здесь уже пластиковые на лиственнице. Вот такой здесь имеется такая вот опора для бумаги пластиковая. Такая же на SG1, на SG3 и на лиственнице. Это собственно, с лиственницы я поставил. И на советской копии электромеханической Олимпии Ятрайн. Тоже такая пластиковая треугольная хреновина. И она вот также легко снимается. Эти штуки пытался подогнуть к себе, но они так довольно плохо сгинаются. Вот здесь такой имеется индикатор конца листа. На оптиме определенно вот он лучше. Такой прекрасный пипитер. Он вот так вот поднимается от силы пружины, ставится. На М10 он съемный, на М12 уже сделан такой, более удобный. Вот, что еще не рассказал. Вот 2 катушки с лентой. При печати лента наматывается на одну из катушек, сматывается с другой катушки. Переключить направление ленты вручную можно, перемещая вот эту вот штуку влево или вправо. Далее, на обеих машинках каретка снимается легко. Чтобы снять каретку на Олимпии, нужно вот эти 2 крутилки прокрутить от себя, левую и правую. И каретку можно легко снять. Вот, и под кареткой видим шаговый механизм, сердце машины. Механизм обратного хода, табуляторный блок. Вот механизм освобождения бумаги. Ой, освобождения, выключения полей. Вот такой вот у него шаговый механизм. Вот он сегмент, там мостик выключения. Ставится каретка в обратном порядке. Ничего сложного. Вот каретку я поставил, как было. На этом все. Спасибо за просмотр. Пока.